Нашу планету образовали 4 сущности, 4 живых существа космического масштаба, стихии. Условно, люди дали им имена Земля, вода, ветер и огонь. Они объединились для выполнения общих задач – создания, поддержания, развития различных форм жизни человека и не только в материальной форме. Все живое на нашей планете соткано из материальности и энергии стихий. Зерно, посаженное в землю, питается ее соками, строится из материальности земли. Вода и воздух питают тело ростка, а энергию на его развитие дают все 4 стихии. Точно так и человек строит свое тело, энергетику и даже разум и психику из материи и энергии этих сущностей. По сути, мы являемся одним из проявлений стихий. Единственное, что им не принадлежит, это наша душа в ее высшем качестве, наша монада. Каждая стихия природы по-своему действует на человеческую душу, по-своему чарует ее. Созерцание огня, солнца, костра, пламени свечи дарует нам вдохновение и энтузиазм. Есть успокоение в созерцании воды, тихой, ласкающей, спокойной, но в то же время и в зажигающей своими клокочущими водоворотами, разъяренными штормами, величественными водопадами спадающих с отвесных гор. Есть магическое очарование в нежности легкого ветерка и ярости бури. Мать-Земля дает стабильность, поддержку, спокойствие. Каждой стихии свойственен особый зов к душе человека. У слабых духом мощь стихий вызывает страх, недовольство, подавление сознания и воли. У сильных их безбрежная сила вызывает величественный восторг, насыщает душу безудержной энергией и раскрывает беспредельный простор. Умение человека взаимодействовать со стихиями, умение слиться с природой, прочувствовать себя ее частичкой, позволяет познать качество стихий, их свойства, самому проявляться в них, а значит быть более гармоничным. Поэтому важно активизировать и привести к гармонии внутри себя инструменты силы творения, чтобы эффективно использовать все стихии божественного источника – огонь, воздух, воду и землю. Их энергия насытит силой, решительностью, энтузиазмом, которые так необходимы для решения любой задачи, для достижения любой цели. Работа со стихиями поможет грамотно воздействовать с их качествами, использовать эти знания и умения в своей повседневной жизни, а значит управлять событиями своей жизни, претворять в жизнь свои мечты и желания. Приходите, друзья, присоединяйтесь к нашему душевному разговору у камина. Ощутите ветер перемен, раскройте свои божественные крылья, отправьте в полет свою мечту.